Трішки давайте з вами пройдемося по лінії бойового зіткнення. Почнемо з північного напрямку, що відомо. Наші бійці показали кадри, як вони продовжують бити по оточенню ворога. Я кажу про агрегатний вовчанський завод. Ось на карті ми бачимо маленький такий червоний анклав, продовжують чи вибивати, виганяти їх, чи ліквідовувати. Ну це вже. на нашим бойцам вирішувати. але яка загалом ситуація на харківському напрямку в липці? Ну вот по этому направлению у нас довольно таки хорошие новости. Несколько позиций было э, нашими бойцами э, отбито и стали, стали встроены позиции сейчас нашей части в районе липцов и в районе Волчанска. В районе Волчанска серьезная положительная динамика. Та рота россиян, которая там хотела в свое время создать позицию, ну, она уже практически вся легла, если там осталось несколько десятков контуженных, недобитых российских Это для россиян еще, наверное, такое еще большое, так сказать, большое число. Идет до уничтожения этого, этого гарнизончика маленького не под не подходят они за счет достаточного количества боеприпасов взят э, агрегатный завод в оперативное окружение так называемая такая огневая завеса которую держат наши ребята не давая возможности ни зайти на завод ни выйти из завода э, скорее всего э, будет э, проведена операция по полному уничтожению россиян раз они остатки сдаваться не хотят, значит они будут уничтожены. Механизм уничтожения, ну, будет выбран в зависимости от ситуации, наличия боеприпасов для выполнения этой задачи. Опять же, все будет в общем. В общій стратегічське задумці командування, яке виконує то є, оборону на цьому час, пане Романе, і є зміни біля терн. Це от, о, річка Чорний Жеребець, о циннім кольором, де наші хлопці просунулися. Що кажуть бійці з цього напрямку? Терна Ямполівка, що наші кажуть, що наше слово ще не сказане, і ми ще будемо мати позитивні моменти на цьому напрямку. Але, от за останні 24 години, ворога є просування те, що ми з вами зга. В районі Макіївки. Ось саме на цьому південніше, верніше, від Макіївки біля Невське ворог зумів просунутися трішки. Загалом, яка тут ситуація? Нашим вдалося в стерн пройти? Чи це свідчення того, що ворог відвів резерви на інші напрямки? Ми часто говоримо місце ніділь за Макіївку. Луганская, Макеевка, там она действительно хороший укрепрайон, но это укрепрайон за счет географических некоторых моментов, перепадов высот. Там довольно-таки для продвижения, для наступательных действий тяжелый грунт, вода рядом с поверхностью. Танкоопасных направлений мало, они все проминированы, то есть фортификация была выполнена довольно-таки удачно именно на направлении Макеевки. Она прикрывает как раз вот черный жеребец. Это одно, одна из водных преград. Небольшая такая, я могу это говорить, речка Переплюйка. С одной стороны, я, я донбасский, потому мы это все с любовью, но для понимания процесса. То есть это небольшая водная, но тем не менее на этой, на этой речке там много запрут, озерцов, озер, некоторая местность такая тяжелая для движение техники. И, естественно, наши войска это все используют в режиме обороны. Потому, потому Макеевка как раз в этом смысле и держится. Они иногда севернее пытали, пытались обойти, мы там остановились. Сейчас южнее Макеевки пытаются двигаться с общим направлением на Боровую Лиман. Ну, то есть, если смотреть, общее, не стратегическое, у оперативного уровня. Ну опять же, работаем, то есть там достаточное количество сил, средств зараз є. Хотелось бы більше однозначно по цьому направленню, але є механізм їх там останавливать, иногда іноді возвращать обратно. Отага то, о чому говорить наші Пане Романе, і також, якщо говорити далі по фронту, найважчий напрямок в генштабі, кажуть, це далі Покровський напрямок. Звісно, ну і речник Сувхортиця Волошин каже, що все ж таки основні сили. та засоби ворог зосередив, аби, від, я так розумію, від очеретиного рухатись на трасу Покровсь-Костянтинівка? -Костянтин... Ну, а движение на саму трассу у россиян одно из стратегических. Опять же, она, выход на трассу не приведет там, как бы к обвалу фронта в, в, этом смысле или там, перерезанию основных путей. Там они другие, в основном через Доброполье основная часть идет. Россияне прекрасно это знают, они туда не доберутся. Это выход из Доброполя непосредственно сразу на славянско-краматорскую агломерацию на север Дружковки, то есть, а дальше уже подпитка идет Часовьяра с севера в том числе. Шла подпитка с Покровска напрямую по трассе. Строили ее перед нападением довольно-таки серьезно, как раз эту трассу с Покровска на Константиновку. Вот россияне пытались сначала выходить на эту трассу с задачей выхода на Покровск, но завязли в районе Угледара и Временского выступа. Завязли. А выход на Покровск очень опасен для них, почему? Потому что э, это вторая линия обороны в районе Карловки и Курахова леви, э, западнее э, не даст возможности россиянам просто по северу выйти на Покровск без захода с Времевского выступа. То есть у них в принципе стратегическая задумка была выхода на Покровск с севера и с юга. А так как э, с юга мы практически все оккупировали, угледар держится довольно-таки серьезно, потому россияне сейчас используют вот, этот, э, вот это вклинение в районе Очеретина с выходом на трассу и с заходом на Константиновку. Почему это видно? Потому что они начали двигаться на Торецк. А, то есть выход на трассу и на Константиновку – это полуокружение Торецкой. Почему вот это не движение в последнее время – проводят в районе Шумов, в районе Дружбы по Торецком, вот пошли на Нью-Йорк в районе Торецка. Это как раз общая попытка выдавить наш гарнизон из Торецка, выйдя на Константиновку практически в тыл Торецка, Торецкой группировки одновременно. Это, естественно, будет угрожать и Часовьяру в том числе. Могут наши части попасть в такое оперативное окружение, В районі той же Клещеевки, Андріївки. Ну, от Клещеевка, та Андріївка до Торецька, якщо смотреть на этот мішок, он він може бути доволі таки опасным. Почему для нас очень важливо на не дасть звати... росіянам вийти на трасу і далі зайти на Константиновку з юго-запада. Пане Романе, якщо говорити, от ви згадали про Вугледар: є, є відео, як наші бійці ліквідовують танк. Т-80, вісімдесять інше парочку цих танків на Вугледарську напрямку. Я так розумію, там степи, там важко приховати техніку. Ну і ми з вами неодноразово говорили ще рік тому, як вони втрачають техніку. Та й загалом осі та аналітики проаналізували пане Романе в супутникові знімки знімки. кажуть, що старих танків втратив росіян просто такі шалені. Вони, як приклад, наводять, що в квітні 2021 року 111-та центральна база танкового резерву Росії в Хабаровську налічила 800 57 танків Станом на зараз там танків абсолютно немає. Ну це просто феноменально. Ну, это мы тоже проговаривали с вами с начала года. У россиян будет к концу года недостаток по технике. То есть, это как раз подтверждение этой динамики. Причем, так сказать, динамика скорее всего усиливается. Ну, то есть, мы видим усиление этих проблем у россиян. То есть, уже зачистка практически в ноль. тех старых советских складов, которые мы, в принципе, видели, ну, мы просчитывали ту интенсивность уничтожения, которая была на начало года, естественно, цифры говорили, что к концу года у россиян просто не будет техники, кроме той, которую они будут производить. Но производят они на порядок меньше, техники, чем мы ее уничтожаем. Разу в 10 меньше производят. Потому, потому у них действительно большая проблема. И Путин из-за этого, и с Ким Чен и с самим чертом готов полобызаться для того, чтобы где-то найти технику, либо остановить боевые действия, накопить ее. То есть варианта здесь два. Либо взять со стороны, либо остановиться и накопить, если остановки не будет, то есть не будет замораживания боевых действий на конец года, у Путина не будет не только снарядов, которые в прошлом году они практически вышли на нулевые складские остатки, сейчас работают с колес, это вот это называется работа с колес, у них и по технике будет такая же самая, самая беда. А вот плацдармы, на которых эта техника уничтожается, один из этих плацдармов, это действительно Угледарский плацдарм, он выбран довольно-таки удачно, то есть еще тогда в 15-14-15 годах вторая линия обороны, она и начиналась где-то с Угледара. Угледар, Курахова, Карловка, Черетина, Константиновка, Дружковка, Краматорский, Славянск. Это была вторая линия обороны, такая кондовая. Так вот она до сих пор стоит, вот только прорвались россияне в районе Очеретина. Вот это, это они прорвали вторую линию обороны в районе Очеретина, и то за счет неумелых действий при ротации тогда на тот момент, плюс э, недостаток боеприпасов. Потому большая проблема с очеретинским направлением для нас. Это прорыв как раз этой второй линии обороны. Э, это вторая линия. И э, надо однозначно там ее оккупировать, восстанавливать, бросать достаточно большие силы, средства на это направление, для того, чтобы вернуть обратно э, очеретинские рубежи. Иначе нам придется тогда уже за третью линию думать. А третья линия – это уровень уже Покровска-Доброполе. Это практически э, граница Донецкой области. А вот угледарское направление, как раз один из э, таких участков э, для уничтожения российской армии, именно это, это направление, оно также вот было как вторая линия, то есть начальная вторая линия. И она была выбрана очень удачно. Естественно, там россияне разбиваются от, об возможности нашей артиллерии. Там пристрелян практически каждый куст. Вы правы, там действительно ровная, как стол, поверхности с юга при подходе к Угледару. Но сам Угледар уже господствующая высота. То есть у Угледара уже начинаются высоты тех гряд, о которых мы сейчас говорим по Курахово и по Карловке. И вот, используя эти складки местности, используя Разницу в высотах наше командование создало очень серьезную э, группировку, очень серьезный оборонительный рубеж на этом направлении, где уничтожаются очень большое количество российских танков. Ну, не танков, не только танков, боевых бронированных машин. Почему они сейчас пытаются обойти Угледар? в районе Временского выступа. И, в принципе, еще в позапрошлом году, когда они двигались к Великой Новоселке, это и была как раз задача окружить угледарскую группировку. Ну, то есть, это, это, этот наш... Этот наш плацдар. Мы их выбили с временского выступа. Надо было однозначно это делать в прошлом году. Срезали временский выступ, обезопасили угледар от окружения. Вот россияне сейчас опять пытаются в районе старомайорского, урожайного, э, на, на, двигаться в сторону, возвращать обратно в сторону Временки, Великой Новоселки, задача окружить Угледар и выйти на Покровск с юга. И вот тогда, когда у них это удастся, если у них это удастся, если вряд ли это будет, наши, скорее всего, удержит их, э, при движении на Покровск тогда у россиян с Очеретина возникнет опять необходимость выхода на Покровск уже с северо-востока. Потому вот эти малые клещи, так называемые, ну, они очень опасны для нас. Почему и Очеретинский э, удерживать надо Времевский выступ однозначно, не дать возможности угледарскому, угледарскому гарнизону э, отойти, то есть э, сбросить нас оттуда. Ну, естественно, возвращать обратно Очеретинский. Вот из, все, из всех и всей линии фронта, где надо проводить контрнаступательные операции, так это вот единственное, это Черетинское направление.